14-й раз мы собираемся на День физкультурника. Количество людей, которые занимаются на регулярной основе, растет постоянно. Количество новичков постоянно прибывает. И показатель тому смешанные экипажи группы «Б». То есть в смешанных экипажах группы «Б» сегодня максимальное количество заявок. То есть 4 заезда по 4 лодки, то есть это практически 140 человек. Знаете, ощущения самые прекрасные, потому что сегодня великолепная погода, первое. Второе, праздник. И третье, столько народу собралось. И такой азарт, что приятно находиться вот в этом вот сообществе. И я бы с удовольствием сам бы сел за лодку, если бы была такая возможность. Мы вообще сейчас как одна семья и ходим в морские походы, участвуем в соревнованиях и дальше больше. Одна большая китайская семья.